Лада Гранта на автомате, 14 год. Нету у нас температуры двигателя. Первые Гранты, которые выпускали в 2014 году, первая половина года условно, они были без температуры. Потом пошли уже с температурой. Надо добавить. Сняли панель, на столе прошиваем, добавим температуру. Вот так вот выглядит. Ну и опять же со следующего. Все у нас получается, вот температура двигателя появилась, вот 75 градусов. И теперь удобно. А то люди там хают кобальт, еще что-то там, как так, температуры нету. Вот у Гранты тоже не было. Рио возьмите, тоже нету там. Еще много машин нету. Теперь все есть. 15 тысяч тенге, город Астана. Контакты в описании.